В некоторых состояниях молоко с медом при кашле может усилить этот кашель. В каком случае не стоит использовать этот способ борьбы с кашлем? Если в вашем организме есть скопление сырости, недостаток селезенки, и он может проявляться, например, тягой к сладкому, неоформленным стулом и большим количеством мокроты при кашле, тогда, употребляя молоко с медом, вы добавляете еще сырости, и этой мокроты будет больше, влажности будет больше, и невозможно будет завершиться этому процессу. А вот если же у вас сухой кашель, который нужно разжижить, добавить туда инскую ци, в этом случае молоко с медом будет прекрасным решением.